Черном море живут не только безобидные рыбки, но и по-настоящему опасные обитатели. Знакомьтесь, черноморская скорпена, она же морской ёрш. Ядовитые железы этой рыбы находятся в спинном плавнике и колючках на жаберных крышках. Днем скорпена, как правило, сидит в засаде под камнями, а ночью выходит на охоту. Выделяется ядовитый секрет, который вызывает сильную боль, отеки, раздражение. Рыба не так ядовита, как некоторые другие обитатели, но неприятные последствия в случае высокой чувствительности также могут быть. Опаснее черноморского ерша европейский звездочет, он же морская корова. Звезды не считает, молока не дает. Водится в основном на песчаном дне, но может встретиться и среди камней. Особую угрозу представляют крупные самки в период размножения с мая по сентябрь, как раз купальный сезон. Скат-хвостокол, тот, что ранил отдыхающего в Евпатории, один из самых опасных обитателей. Он часто подплывает близко к берегу и прячется в песке, чтобы казаться менее заметным. Главное оружие ската – зубчатый костяной шип на хвосте. Там вырабатывается яд, способный вызвать паралич дыхательных мышц. Заходить в море желательно в местах, оборудованных для купания, и при этом достаточно шумно себя вести. То есть не тихо и незаметно ступать на песчаное дно, а громко, шумно топать, тогда рыба будет иметь возможность уплыть от вас и не нанести какую-то травму. Живет в Черном море и вот эта небольшая рыбка с коричневатой спинкой и светлым брюшком. С виду морской дракончик может не показаться опасным, но на самом деле он ядовит даже после гибели. Поэтому пораниться можно, даже перебирая улов. А вот эта опасная рыба-хирург с желтым пятнышком на хвосте в Черном море не водится. Однажды она случайно туда заплыла. Год назад ее поймали рыбаки в Балаклаве. К счастью, тогда никто не пострадал. На хвостовом стебле в окружении желтых пятен у нее находятся костяные стилеты, шипы, которыми рыба легко разрезает кожу и мышцы человека. При этом в рану может попасть ядовитый секрет. Тем, кто стал жертвой опасного морского обитателя, следует срочно обратиться к врачу. До этого самостоятельно обработать рану, промыть перекисью или раствором марганцовки. Остатки яда, а при необходимости и шипа, аккуратно удалить. В ожидании врача находиться в состоянии покоя. Но лучше не создавать себе лишних проблем и быть осторожным во время купания в море. Тогда неприятных встреч удастся избежать. Анастасия Синица, Андрей Тымчук, Севастопольское телевидение.